чем жить-то. Умные люди могут заехать повыше. Властям это быть не мог. Я когда находлюсь сейчас в столовке. Мы даже снимались с вами. Таможенные остатки где-то. Да, кстати, новость про трамвай. Трамвай все встали. Может, пробить. Водители побросали трамваи. Дорогу рядом. Мы стоим в пробке. Низенько, да? Вон колеса по половине. Да, да. Хорошо. Хорошо. До Медведева держались всеми силами, то есть, да, потому что он уехал, объяснили. Сейчас резко морозно, да? Резко минус 50 Before I get you by my side, and just want to tease you, tell you what's been on my mind. I wanna Мы там не проедем теперь, да? Мы на автобусе, может, и проедем. Переплывем. А где друг будет плавать?
нет. Снимай, Наверное, снимай. Давайте я вас сниму. Давай. Давайте вот так, да. Давай. Давай. Вот тут, Стреляйте. Да. Реакция. Вот это да. Вот это да. Боже, как- Вот, да. ну знаем, ну если знаем, яйца снимаешь. Жги, брат. Смотри, красная машина. Поплыли. не знает, что нам можем утонуть тут. Сам дает. Там камеры не затопят? Сейчас люди эвакуируются, что-то вообще экстремал. А если развернуться и в обратно? Как я тут смогу Или там Не тоже повернемся, мы, во-первых, бордюр не видно, но сейчас